Пане Романе, якщо говорити по фронту і лівий берег, є прекрасна ліквідація ворога. Ми говоримо про нову Каховку в новій Каховці безпілотниками. Наші, можливо, і навіть птахи Мадяра. Вони там також працюють. Вдалося демілітаризувати цілий пункт управління 66-ї бригади, яка базується в городі Ставрополь. В результаті удару точно було знищено радіостанцію, якась Р 412 і станція електроживлення Е-35-1БР. Ну і загалом бачимо по кадрах, що влучання дуже потужне. По левому берегу ми теж проговорювали. Для нас це дуже хороший плацдарм, лівий берег, іменно плацдарм для уністеження росіян. Для росіян це найдальніша точка. И, исходя из географии фронта, где-то 500 километров им надо тарахтеть на средствах доставки для того, чтобы, допустим, там с того же Ростова довести такую же эту же станцию, допустим, до левого берега, или обеспечить топливом, про... топливом провиантом, техникой, боеприпасами. То есть логистическая цепочка очень большая. Железную дорогу они сейчас пытаются запустить, еще э, поезда не шли, но уже где-то рядом э, с запуском. Но тем, на данный момент пока железка не запущена с Ростова до от, от, от Мелитополя, э, им приходится это все таскать в основном автомобильным транспортом. А это очень э, далеко для россиян, тем более. То есть они привыкли с железкой практически все перебрасывать. И для нас очень важно э, уничтожать вот эти э, некоторые вкрапления российской техники на левом берегу, тем более правый берег высокий, для нас удобно работать. И беспилотники, и артиллерия, и дальние средства поражения, те же Хаймерсы работают неплохо. Ракета М-31 по левому берегу, там, где Достаем. Но такое точечное поражение, особенно радиорелейных, радиолокационных, радиопередающих станций, локаторов системы РТВ противника, радиотехнических войск противника, это как раз в приоритете. Почему и наши беспилотники, наши дроноводы, операторы дронов, ну, они как раз и охотятся за такого рода э, системами связи, потому что, опять же, на дальних э, расстояниях эта связь – это практически все. Без связи э, они остаются как без глаз и без рук. То есть, по большому счету, а после этого уже наносится такой серьезный удар. Вот это на начало, по крайней мере, такого рода процесса. Ну і дрони, дрони ще раз дрони нагадає нашим глядачам, Ми продовжуємо збір. Ось зараз буде біля вас QR-код, Для вас QR-код. розуміємо, що дрони FPV, Mavic і все, що можна керувати дистанційно і літати в цій визвольній війні, є надважливими. І це не мої слова, це слова головнокомандувача. Про це зараз гадаємо. Ось маєте QR-код, Будь ласка, давайте закриємо збір для FPV-шок, для наших оборонців. Вони реально працюють дуже добре. Каже Сирський не гірше, ніж ар Ну, от, власне, пане Романе, головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський на днях зустрівся з нашими підрозділами, з нашими керівниками бойовими безпілотних літальних апаратів. Це Юрій Федоренко, це і, от бачимо, птахи Мадіра. Мадір сам зустрівся. Ну і каже Сирський, що пріоритетний напрямок для збройних сил України це також і безпілотники, тому що вони працюють зовсім не гірше. Ну не можна порівнювати так, але по ліквідації вони. Не Может несёт дуже бато техники. Юра Федоренко, 92-я бригада – это Ахиллес, то есть и мы как-то этой бригадой несколько месяцев беспокоились по развитию их рекрутингового центра. Потом, помните, было как раз уже даже отбой по звонкам, потому что просто завалили предложениями, завалили э, возможностями. И вот так работает рекрутинговый центр, так надо засвечивать, подсвечивать работу этих подразделений. Это режим довольно-таки хорошей мотивации, той, которой почему-то правительство не занимается, но занимается, допустим, тот же Юра Федоренко, занимается командование той же 92-й бригады. И у нас очень много бригад, которые эти вопросы сейчас решают, вот уже и Сырский, Главком это естественно заметил тоже участвует это тоже процесс э, такой э, мотивации мотивационные моменты, которые надо обязательно мультиплицировать и доводить до населения в тот зов воина, о котором я постоянно говорю генетика она срабатывает она э, и люди начинают чувствовать в себе допустим потребность стать в строй в одну или в другую или в третью, допустим, подразделение, бригаду или направление, в зависимости от того, у кого, к чему есть какая-то тяга, это как минимум. Сейчас открылся в рекрутинговый центр в Главном управлении разведки, открылся рекрутинговый центр в Службе безопасности Украины в контрразведке. Там есть уже и набор в серьезные структуры контрразведки Службы безопасности Украины. Если кто это такую возможность имеет или по крайней мере чувствует в себе такую потребность звоните находите эти телефоны или контакты есть там конечно сильнейший отбор то есть профпригодность одна из первых так сказать задач и черт при отборе но тем не менее и у нас много людей у нас украина это Страна воинов, по большому счету, казаки практически все, генетика, ее ж никуда не денешь. Потому вот такие просто механизмы должны запускаться. У Цирский в этом смысле, конечно, молодец, но он понимает эти процессы и подсвечивает вот э, такие рекрутинг в не, не, непосредственно в бригады. Прямой рекрутинг, так называемый. Приходится обходить все эти уловки политические для того, чтобы создать, создать профессиональную армию, потому что ему же ею и руководить, потому он так как он как раз как заинтересованное лицо будет делать все, чтобы в армию попадали мотивированные, профпригодные бойцы. И он это, кстати, неоднократно уже говорит. Это большая проблема демотивации, большая проблема для нас мотивировать бойцов, так как механизмов у военных нет мотивации. Не могут военные, допустим, сами себе нарисовать, как это делают там в политике, сами себе нарисовать денежное содержание или соцпакет. Нет такого механизма у военных. Я почему всегда говорю, военные должны стать в исполнительную власть для того, чтобы как раз и эти процессы в том числе регулировать, так как для нас очень важно как раз наличие профессиональной армии воевать еще лет 10. Это, ну, это уже и так понятно, пока Рашка не развалится.